Уже много лет я сижу летом. У замечательных людей, любимых и замечательных, близких моих друзей. Каждый лет я сижу, работаю над песнями. Я тут работаю. И вдруг пишется совсем не то, что я серьезное, хорошее, умное и красивое, что я писал, а какая-то дрянь какая-то получилась. Но симпатичная, но дрянь. И словарь какой, слова какие-то не мои, язык не мой, и вообще все не мое. Но симпатично, складно. И в точку. Но не мое. Я думаю, что делать? В другую эпоху, наверное, выбора бы не было, пришлось бы что-нибудь делать страшное. Наша эпоха, славящаяся своими технологическими прогрессивными штучками, дала нам замечательное чудо под названием YouTube. Поэтому мы выпили немножко вина, вышли во двор и в 6 айфонов сняли, как я сажусь на камушек, пою эту песню. Сняли, выставили, все, забыли. У меня чистая совесть перед песней. Песня попала в руки людей. Я особо очистил альбом от скверны будущей. Вот, и, как говорится, хулы не будет. Совершенно верно. Но, к сожалению, через неделю песня набрала 1 000 000 просмотров. Что заставило меня усомниться в точности моего суждения по поводу этой песни. И, в общем, передумать свою концепцию Вселенной. С тех пор я уже 3 раза в печати читал, что это определяющая песня либо аквариума, либо меня, либо новой эпохи, либо что-то еще, что главнее только капитал Маркса. Ну, в общем, решайте сами. Позвольте мне прервать ваши вечные споры. Позвольте расшатать ваши скрепы и опоры. Время беспощадно, оно как волчица. Вот мы сидим здесь, а оно мчится. Ох, бы жить моей душе на горе с богами, а ей играют в футбол с богами. Лезут, как хотят, куда она денется. А душа, как шахид, возьмет и наебенится. Как мы здесь живем, великая тайна. Все кричат мира, а все равно выходит майна. Бился лбом в бетон, думал, все изменится. Бог с ним. Время наебенится. Время умирать и время рождаться. Время обнимать и время уклоняться. Время бить челом. Наебенится. Я просил у ангела за меня вступиться. Я смотрел в небо и видел в нем лица. Я пришел к реке, высохшей от жажды. И вот я стою, но не могу войти дважды. Ох, лучше б жить в кустах с бородой по пояс. Не трогать огня, жить успокоясь.
на тело мое клеть. Душа пленница, поджигай временно явеется.